Всем привет! Сегодня 16 декабря. С вами Словачок. И как я обещал в том ролике, я расскажу вам пару прикольных фактов о Святом Николае. Один факт я уже рассказал в своем на 15 декабря в том ролике. И сегодня я расскажу вам один факт. На самом деле Святой Николай уже очень давно умер. У нас, ну, его вот, вот эти ангелы, которые ну, его, ну, ему помогают. Э, нос, э, ну, доп, ну, Короче, у него какие-то там, э, у него были люди, которые помогали и раздавали детям подарки, потому что он уже умер. И это очень грустная была история для меня. Я думал, о, нет, святого Николая нет на самом деле, потому что, ну, потому что, ну, приносят тебе люди, которые, да, помогают, ну, они тоже святые, ну, короче, я просто, у меня крыша поехала, куда я узнал этот факт, еще, я знаю один факт, что святой Николай, на самом деле, не, как вы думаете, он э, в синем костюме, как вот у меня, и в белом. Он на самом деле был только в белом костюме с короной на голове. У него был над головой такой золотой кружочек, как, ну, луна. И он был, ну, он в всем белом костюме был. И у него тут хресты были нарисованы, потому что хрест вы уже... Напишите, что такое означает хрест. И кого на нем приковали, и потом ну, дали ему жизнь. Напишите в комментариях. Ну и еще я хочу рассказать один факт. Э, что э, вот этот... Я забыл... Короче, Святой Николай э, всегда... Почему он вообще стал свет. Ну, почему и как он пробирается в дома? Я сам не знаю. Если кто-то знает... Напишите в комментариях. Вообще, Святой Николай, это очень при прикольный человек. Он стал святым. Я такой подумал, а если мне, когда я вырасту, тоже, тоже буду раздавать подарки. Я стану святым. Хотя нет. Но это невозможно. Хотя, может и возможно. Вообще, Святой Николай 18 декабря а сегодня шестнадцатая только получается, что он только через. Это через сколько дней? Через четыре. А нет, не через четыре, не через четыре. Если 16 декабря. Получается. А через два дня. Я поребачу два дня. Ну ладно, ребята. Я сейчас буду за с, с, буду снимать второй ролик. Сейчас я это смонтирую. С, с, всем пока. С вами был Славачок. подпишитесь на мой канал, ста, ставьте лайки, э, нажимайте на колокольчик, чтобы знать о моих новых роликах. И пишите в комментариях, какие вопросы я задавал в этом ролик в этом ролике. Всем пока, с вами был Славачок.